Ну, что касается поля и игры в целом, можно сказать, что э, если бы мы в первом тайме использовали то, что те, те моменты, которые у нас были, второй тайм был бы намного легче. То есть. А так, считаю, ну, заслуга команды в том, что проявили характер и такие победы тоже важны, то есть не всегда выигрывать 4-0, не всегда выигрывать 4-1, нужно и выигрывать такие игры на характере. Второй тайм было намного тяжелее, то есть отдали инициативу, хотели чаще выбегать в контратаке, но это не получалось, немножко второй тайм смазался. Конечно. Когда дома играешь, ты не волнуешься? Это волнуюсь, очень сильно. У сегодня поддерживал трибун? Персональный. Родители, родители жены. И все. Все за Динамо болели? Конечно. А много как бы, разговоров о новой схеме «Динамо», и в частности о том, что Денис Гармаш забивает в каждом матче. Это связано с его, с твоими новыми функциями. Что бы сказал по этому поводу? Ну, Гармаш сейчас у нас как Батисту, там его Батигол называем, он в каждом игре забивает. Что касается схемы, то я, я не думаю, что дело в самой схеме, просто иногда команде нужен что, ну, привносить что-то новое в игру и может-то какая-то неожиданность, какая неожиданность для команд соперников только дело в этом.